Братья и сестры, я обращаюсь сейчас ко всем людям доброй воли во всем мире. Говорю на одном из языков, шести языков международного общения Организация Объединенных Наций. Прошу это обращение принять как официальное. И Совет по делам человека, права человека при Организации Объединенных Наций и в другие организации правозащитные, зарубежные и украинские. В том числе прошу принять это обращение в качестве официального заявления в правоохранительные органы Украины, в службу безопасности Украины, в прокуратуру Черкасской области. Сейчас в эти минуты, когда у меня назначено заседание суда на 11 утра в Сосновском суде города Черкасы, на это же время одновременно назначено фиктивное собрание приходской общины якобы кафедрального собора людей, которые к кафедральному собору Черкас не имеют никакого отношения. Это фиктивное собрание, которое будет проходить без настоятеля, то есть без меня, без реальных прихожан, часть которых сейчас находится здесь, организовано неизвестно кем в светском здании, в Доме культуры имени Кулика Черкас. Никакого юридического, никакой юридической силы это собрание иметь не будет. Более того, если они попытаются выставить претензии к Украинской Православной Церкви, Черкасской епархии имущественной от имени этого эффективного собрания, Напоминаю, что Кафедральный собор и земля под ним по государственному акту принадлежат юридическому лицу Черкасской епархии Украинской Православной церкви и не имеют никакого отношения ни к какой религиозной общине, ни реальной, ни формальной, ни фиктивной. Как же проходят заседания суда и чем они начинаются в Черкассах в отношении меня, как гражданина Украины? Как правозащитника, сотрудничающего с Организацией Объединенных Наций, вы можете видеть прямо сейчас. Это так называемые активисты, которые не дают нам возможности пройти в суд, и, к большому сожалению, ни правоохранительные органы, ни другие силовые органы страны не могут защитить меня как гражданина от этих скандалов. Несколько дней назад... Активистами в этой потасовке была сломана рука одной из прихожанок нашей церкви. Прошу принять всех людей доброй воли это заявление как официальное. Спасибо за внимание.